помните, в июле Dance Line проводил уникальную беспроигрышную лотерею. Никто не ушел от нас без подарка. И каждый мог выиграть главный приз – поездку на яхте вместе с командой Dance Line. Привет, Настя, поздравляем тебя с этим потрясающим выигрышем. Скажи, пожалуйста, что тебя к нам в салон привело? Ну, во-первых, самый большой выбор обуви и танцевальной одежды. А ты сама занимаешься танцами? Да, конечно, уже 22 года занимаюсь народными танцами. И что ты так удачно у нас купила? Купила замечательные джазовки и отличные туфли для народного танца. Супер. И чего ты ожидаешь от поездки на яхте с нашей командой? Ну, во-первых, я думаю, приятного общения. И вообще, я первый раз еду с таким прекрасным коллективом и веселья ожидаю. Очень радостно, что выиграла.